И всем привет, с вами я, Дейдара, и сегодня я вам покажу, как можно сделать камин в Майнкрафте у себя дома. А перед этим видео не забудьте подписаться и поставить лайк. Сейчас я вам продемонстрирую, как это работает. Если мы нажмем вот на этот рычаг, то у нас будет синий огонь. А если мы его выключим и нажмем на другой рычаг, то у нас будет красный огонь. И сейчас я вам покажу, как сделать этот камин. Смотрите внимательно, и мы начинаем. Итак, для начала... Да, продолжаем. Итак, для начала я сейчас возьму вещи из своего тайника, которые я приготовил для видео. Вам понадобится огниво, камень, рычаг, железные прутья, ступеньки из каменного кирпича, редстоуновая пыль, раздатчик, липкий поршень, песок душ и незер. Забираем все эти вещи и погнали делать камин. Чтобы вам все это продемонстрировать, я полностью снес свой камин. Так, для начала ломаем эти два блока и ставим туда песок душ и незер вот таким образом. Потом мы выходим на улицу и ставим рядом с ними липкий поршень, как показано на видео. Вот так. Ой, нет. Вот. Ай. Во, вот так. И с другой стороны тоже так. Потом мы заходим обратно в дом. Ставим наверху любой блок. В моем случае это камень. И ставим на него раздатчик. Загружаем этот раздатчик полностью огневом. Блок можете, в принципе, сломать. Потом мы ставим любой негорящий блок вот таким образом, чтобы ваш дом не подгорел случайно. Потом мы ставим ступеньки из каменного кирпича вот таким вот образом. Потом у нас идут железные прутья. Ой, вот так вот. После наверху них мы ставим опять-таки каменные... вот так вот ставим. Потом мы ставим с двух сторон рычаги. Так. Не, лучше снизу будет легче. Вот. Потом вы ломаете блоки с двух сторон, где рычаги, чтобы пометить, узнать, где они находятся. Проводим вот таким образом редстоун. И с другой стороны точно так же. Вот. Теперь заходим обратно в дом и запоминайте, где находится ваш раздатчик. Так, 3 блока. Ага, он находится вот тут. Потом вы должны вот таким образом провести к нему редстоун. Вот так вот. И ставим вот так редстоун. С другой стороны точно так же делаем все. Ставим вот так вот. Как-то. Вот так вот ставим камень. Подождите. О. А потом вот точно так же проводим редстоун. И теперь, когда вы нажмете на этот рычаг, у вас будет синий огонь, а когда на этот красный огонь. Но перед этим не забудьте починить свой дом. Вот. О нет, наступила ночь, скоро пойдет дождь. Нужно включить камин. Включаем и греемся. Не понял. Всем спасибо за просмотр.
С вами был Дейдара. Подпишитесь на канал. Всем пока.